Thank you. Согласно регламенту проведения открытого чемпионата Республики Казахстан по хоккею с шайбой, назначается дополнительный период продолжительностью 20 минут или до первой заброшенной шайбы. Это для вас первая бронзовая награда и вообще первая ли награда? You you, uh, first вообще это не первая для меня медаль, но в этом матче она очень важна. В принципе, мы выигрывали по игре 4-2 но потом совершили глупые ошибки, можно сказать. И все-таки смогли как бы переломить ход игры и выиграть. Что для вас бронзовая медаль в чемпионате Казахстана? Что сейчас чувствуете? What is bronze medal of championship Kazakhstan for you? What do you feel right now? Well, of course, it's a good thing. You know, I came here to win something and I won, but I think it's bigger thing for он говорит, конечно, очень приятно выигрывать, но я считаю, что для самого тимитал, для города, это вообще большая победа. Если будет возможность играть в следующем сезоне в Аристане, согласитесь ли? What для you серебра it? или золота? Сейчас я пока не могу об этом думать. Мне нужно ну, передохнуть, а потом уже думать об этом. Спасибо. Спасибо. Мартинч, есть ли бронзовая награда в твоем активе? И что для тебя значит вот эта бронзовая медаль? Ну, сейчас мне пол, полный комплект этот казахстанские медали. Так что это хорошо, что Аристан выиграл эту первую медаль, и хорошо, что я выиграл свою бывшую команду. Вот это мне очень, очень важно. Что чувствуешь и что можешь сказать болельщикам, которые сегодня болели? Вот ну назад. сегодня они молодцы, приехали, поддержали нас, так что очень, очень, как дома играли. Вот так, это хорошо. Александр Николаевич, расскажите, как вы шли к этой победе, какие ощущения? Ну, честно говоря, сейчас только радость. Просто радость, наверное, все ощущения. Другое дело, что это очень большой труд. Ну, хорошо, что все хорошо закончилось. Благодаря людям, которые сзади так громко кричают. И благодаря, и это все для них. Как шла команда в течение сезона к этому? И ваши ощущения вот после того, как забили в овертайме? Ну, ощущения радостные. Еще раз готовились к этим играм. В течение сезона ряд проблем присутствовало в клубе. Были травмы, были какие-то непредвиденные обстоятельства. Ну, ребята собрались. Я говорю, игры плей-офф это совсем другие игры. Не то, что чемпионат. Здесь права на ошибку нет. Поэтому большое спасибо всей нашей команде, руководству. Серик Нигметовичу Ахметову, который поддерживает нас на протяжении всего существования клуба. Ну и команду я хочу поздравить с третьим местом. Потихонечку, но ну, мы мелкими шагами, но ну, идем к заветной цели. Я думаю, через какое-то время будем бороться уже в финале. Дай бог, что все получится. кубок в Астане, бронза в Астане. Как-то можно, может быть, это уже привычку входит в Астане брать награды? Да нет, с течением обстоятельств, наверное, такое, поэтому тут разницы нет. В Астане где-то команда готовилась играть везде, поэтому... Пожелания Тимиртаусам, любителям хоккея. Хочу пожелать нашим болельщикам болеть, переживать за команду. В любые моменты невзгоды, радости, адекватно относиться ко всем. Поэтому, что команда, она достойна, она любит всех своих болельщиков. И вам большое спасибо. Вы у нас лучшие